Знакомый ненавистный виск, как он ночи тягучий режущий. И значит снова надо вниз, в неведение бомбоубежище. И снова поиски ключа, и дверь задвижкою тугою. И снова тельце у плеча, обмякшее и дорогое. Как назло лестница крута, скользят по сбитым плитам ноги, и вот навстречу на пороге бормочущая темнота. Здесь времени потерян счет, пространство здесь неощутимо, как будто жизнь, не глядя мимо, своей дорогою течет. Горячий мрак и бормотание в полголоса, и только раз до корня вздрагивает здание, и кто-то шепотом: не в нас. И вдруг неясно голубой квадрат в углу на месте двери. Тревога кончилась, отбой. Мы голосу не сразу верим, но лестница выводит в сад, а сад омыт зеленым светом и пахнет резедой и летом, как до войны, как год назад. Идут на дно аэростаты, покачиваясь в синеве, и шумно ссорятся ребята, ища осколки попримятой, белесой утренней.